Всем привет! Меня зовут Анна Старчевая, и я расскажу вам о паблике «Ищу Киев». В этом сообществе вы можете найти людей для совместного времяпровождения, посиделок, путешествий, съема жилья и занятий спортом. «Ищу Киев» поможет вам найти новых друзей, возможно, даже вторую половинку, соседей, попутчиков, творческих людей, домашнего питомца, книги, утерянные вещи и многое-многое другое. Наши подписчики помогут вам, а также поделятся своими советами и опытом в той или иной ситуации. С нами никогда не бывает скучно, ведь мы регулярно проводим различные конкурсы и веселые интерактивы. Если вы где-то увидели человека и не смогли подойти познакомиться по каким-либо причинам, то вы можете попробовать найти его здесь. Ведь каждый день мы убеждаемся в том, что найти друг друга желает огромное количество людей. И даже если вы никого не ищете, вполне вероятно, что могут искать вас.